Вечная мерзлота не вечна. Примерно 5 лет назад мировая общественность открыла для себя новое чудо природы, расположенное в Якутии. Батагайский кратер – крупнейший термокарстовый провал на планете. Его ширина достигает 1 километра, глубина около 100 метров, а общая площадь – более 40 гектаров. Каждый год кратер растет на 10-20 метров. Некоторые называют его провалом в ад, и в этом есть доля правды. Если уже сейчас не предпринять меры по остановке его роста, миру грозит еще более быстрое потепление климата. История Батагайки берет свое начало в 60-х годах прошлого века, когда возле поселка Батагай в Верхоянье начали масштабную вырубку леса. В то время никто не думал, что это станет началом катастрофы. Лишенная защиты мерзлота начала таять, склоны осыпаться, и небольшая ложбина превратилась в гигантский провал, который сегодня выбрасывает в атмосферу тысячи тонн углерода, ускоряя климатическое изменение планеты. Батагайка – не уникальный случай, а символ происходящего по всей Якутии. Вечная мерзлота перестает быть вечной, когда свои руки к этому прикладывает алчный московский бизнес. Любое вмешательство, будь то вырубка леса или добыча полезных ископаемых, запускает цепную реакцию разрушения. Там, где еще вчера стояла тайга, сегодня со спутниковых и даже вертолетных снимков мы видим проплешины, под которыми происходит постоянное таяние мерзлоты. Вследствие такого халатного отношения к природе на нас обрушиваются ежегодные напасти. Летом леса в республике охватывают мощнейшие пожары. Весной и осенью реки выходят из берегов, затапливая целые села. В советское время такие явления воспринимались как постоянная угроза. Укрепляли дамбы, расчищали русла, взрывали ледовые заторы, оповещали и эвакуировали людей. Пожары тушили даже в труднодоступных местах. Работала авиация. Лесхозы имели бригады с техникой. Профилактически выжигали сухую траву. Наблюдательные вышки фиксировали дым на ранней стадии. Сегодня все иначе. Республиканские власти ввели у нас так называемые зоны контроля. Это когда пожары можно и вовсе не тушить, если только они не угрожают поселениям или экономике. В итоге в труднодоступных районах огонь разрастается до сотен тысяч гектаров, превращая лето в сезон удушающего дыма, от которого страдают абсолютно все жители республики. Такие пожары уже не потушить одними силами МЧС. На тушение огня привлекаются все местные жители, но и эти силы несопоставимы с масштабами бедствия. В последние годы пожары стали настолько привычным делом, что государство перестало относиться к ним как к постоянной угрозе. В других странах применяют технологичные решения. В США выборочная рубка с зелеными квадратами, которые сохраняют почву и влагу. В Канаде и Аляске строят исследовательские центры и используют термосифоны для защиты инфраструктуры. На Тибетском плато и в Скандинавии внедряют системы охлаждения и мониторинг. Локальные меры замедляют разрушение там, где природе угрожает человек. На Якутию же российская власть уже давно махнула рукой. Оно и понятно. Москва и ее приспешники в республике слышат только звон алмазов и шум нефтепроводов. Отсюда слабый природный мониторинг и минимальные вмешательства. Люди остаются один на один с катастрофами. Леса сгорают, берега размываются, мерзлота уходит вместе с домами и дорогами. Батагайка – это зеркало нашего будущего. Если не изменить подход, республику ждут повторяющиеся бедствия. Сохранить землю и людей можно лишь сменой логики, от потребления к защите, от выкачивания ресурсов к устойчивому управлению.